В небольшом гараже, переделанном под курятник, обитают несколько видов птиц: 2 петуха, куры-несушки, цыплята и перепела. Оборудовать мини-ферму для разведения перепелок на своем приусадебном участке Ирина Шошина решилась после того, как ее бизнес-план был одобрен комиссией столичной мэрии. Хозяйка мини-фермы стала одной из 5 безработных конкурсантов, получивших субсидию 80 тысяч рублей. У нас все замечательно. Растем, живем, размножаемся. Мэрии можно сказать спасибо, что они оказывают такую поддержку и помощь. Потому что у нас очень много людей сидит без работы. На учете по безработице в Центре занятости женщина состояла 10 месяцев. Идею о разведении птиц вынашивала давно. Поэтому, как только узнала, что проводится конкурсный отбор на получение финансовой поддержки на организацию самозанятости среди безработных граждан, недолго думая, решилась принять участие. И не прогадала. Из 100 изначально приобретенных инкубационных яиц вывела 300 птиц. В этом помещении должна поддерживаться постоянная температура воздуха от 18 до 24 градусов выше нуля. Здесь, в этой клетке, 4 породы перепелок. И каждый день хозяева получают около 80 таких яиц. Перепелиные яйца начинающего предпринимателя пользуются успехом. Полученная в день продукция тут же расходится. В клиентах пока соседи, друзья и знакомые. С недавнего времени свежие перепелиные яйца доставляются в соседний магазин. Магазин тут недалеко, туда отдаем. На реализацию у нас все документы есть. Ну, пока так, немного, яиц немного пока. Пока птичек еще немного. Львиная доля полученной субсидии ушла на приобретение 2 инкубаторов, корма и специальной клетки, оборудованной поилкой и кормушкой. Остальные клетки сделаны из подручных материалов. В планах у нас еще одну клетку такую большую взять, потому что у нас курица отдельно будут, перепелки отдельно. Как нам рассказали в столичной мэрии, всего в рамках программы содействия занятости безработных в конкурсном отборе для получения субсидий приняли участие более 50 человек, большинство которых по тем или иным причинам были отсеяны. Проект Ирины Шошиной был отмечен комиссией как один из самых перспективных. Этот бизнес самый интересный у нас получился, и предприниматель, претендент тоже такая активная участница наша, во все вникает. Она даже съездила в Абакан, проконсультировалась там, и вот эти оборудования, все это заранее все посмотрела. И как только получила деньги, она приобрела перепелки в Абакане и оборудование, и сразу ремонт помещение сделала, и вот эти... Всего из муниципального бюджета на реализацию бизнес-планов было заложено порядка 500 тысяч рублей. Одно из главных условий выделения средств – это стимулирование безработных граждан на создание новых рабочих мест. Мы все-таки максимально хотели исключить то, что предприниматель не сможет дальше реализовать свое дело. И поэтому все это было проделано. Но если вдруг по каким-то причинам получится, что он не сможет уже дальше реализовать свой проект, то мы смотрим причины, при каких условиях человек не смог себя реализовать. И дальше будут соответствующие приняты меры. Может быть, даже вплоть до возврата средств. Горожане, состоящие на учете в Центре занятости и желающие заниматься своим делом, также могут претендовать на получение поддержки муниципальных властей. В этом году в бюджете города на эти цели предусмотрено порядка 400 тысяч рублей. Отмечается, что при отборе лучших бизнес-идей предпочтение будет отдано по направлениям: повышение качества пассажироперевозок и открытие частных центров пребывания детей. Чинчик Кашпакол, Буян Аюн, Игорь Стародумов, телекомпания «Новый век».